привет тебе. Привет. Мы сегодня уже встречались, мы теперь на море. Что молчишь? Что делаешь? А вот когда камень. Сейчас в Сочи. И кидаем камушки в Сочи, да? Вот камень. Как погодка? Отличная. Видите солнце? Угу. Солнышко классно. Кидай аккуратненько. Никто не плавает. Водичка холодная, наверное. Ну да. Можно зато в бассейне. Да, мы в Мы бассейне сегодня плаваем. ходили. Уже завтра сходим. Угу. Вот завтра я вам покажу.